Вот поскольку мы такую рекогносцировку общую провели, теперь я могу приступить к вопросам осетинской филологии и осетинской литературы, поскольку мы патриоты Осетии. Слава Богу. Осетинская филология добилась серьезных результатов. Мы можем это констатировать. Осетинская филология дала России и миру очень крупных и известных ученых. Все мы знаем с вами Квасу Абаева, крупнейший лингвист, иронист, который пользуется непререкаемым авторитетом в научном мире. Из литературоведов современных, ныне живущих, назову того, кого считаю крупнейшим, Нафи Григорьевич Джусойты. Знаете, наверное, его. Это наш юго-осетинский коллега, крупнейший литературовед, классик осетинской литературы, поэт, прозаик. Труды которого очень активно цитируются не только у нас в Осетии, но и по всей России. Вот я помню, в Москве у меня коллеги есть, они просто навскидку цитируют отдельные вещи из трактатов Нафи Григорьевича. Мне было очень приятно и даже немного стыдно, что я не могу так, как они. Вот. Какие проблемы у современной осетинской филологии? Очень серьезные. Во-первых, связанные с языком. Нужно сохранить и возродить осетинский язык. Кто и что это может сделать, если не осетинские филологи в первую очередь? Все, что делает власть, это хорошо. Все, что пытается сделать государство, прекрасно. Но то, что может сделать филология, здесь еще нет реализации полной в этом направлении. Вот. Я говорил, кстати говоря, недавно вот с Асланом Галазовым. Вот он сказал, почему бы не набирать, я уже не помню, как он все это сформулировал, очень интересно. Я вспоминаю о нем, поскольку вы его уже знаете хорошо. Так, не комментирую, кто это и... Почему бы не, на самом деле, своими словами изложу, почему бы нашим студентам не выезжать на практике в села, допустим, не общаться со стариками? Есть какие-то формы там фольклорных всяких разысканий, записей фольклора и так далее, но все это недостаточно. Вот. Ну хорошо, это ладно. Задача осетинского литературоведения. Изучение осетинской литературы. Вот осетинская литература. Что это такое? Осетинская литература – это литература осетинского народа. Вот. Но фокус в том, что эта литература существовала не только на русском языке, не только на осетинском языке. Вот в этом есть проблема серьезная. Осетинская литература возникла в середине XIX века. Первые образцы осетинской литературы, то есть текстов литературных, которые были написаны осетинами, были русскоязычными. Как это ни парадоксально. Причины очень простые. Во-первых, не было осетинской печати. И потом, как говорят некоторые исследователи, не было осетинского литературного языка. Но вторая причина, на мой взгляд, не очень серьезная, поскольку
У Коста тоже не было литературного языка, однако он писал на осетинском языке, то есть он его создал. Вот в чем здесь нестыковка. Были образцы, которые написаны на грузинском языке. Образцы литературные, принадлежащие перу осетин, но написаны на грузинском языке. Первая эпическая поэма осетинской литературы Иоанна Ялгузидзе-Габараева. Поэма об Алгузе, так называемая, эпическая поэма, очень крупная, написана на грузинском языке. Уже впоследствии она была переведена на осетинский и русский языки. И только в самом конце XIX века появились первые произведения осетинской литературы на осетинском языке. Это, во-первых, даже не Коста, как-то забываем мы, что все-таки не Коста выдал первую книгу на осетинском языке, а Александр Кубалов. Поэма Авхарты Хасана, которая вышла в свет в 1997 году. И сборник Коста Хитагурова «Осетинская лира» только в 1899 году. Вот так. Вот такая вот интересная осетинская литература уже в языковом отношении. Это, конечно, создает дополнительные проблемы для осетинской филологии. Значит, здесь нужны как бы и силы, и инструментарий, собственно, лингвистический, чтобы эти процессы понимать, языковой, и в строгом смысле слова литературоведческий анализ. Из чего вообще состоит осетинская литература и из чего она произошла? Вообще, как возникает литература? Опыт исторической поэтики – это такая наука, которая занимается развитием литературы в мировом масштабе. Опыт исторической поэтики показывает, что ни одна литература не возникает благодаря данной народной особи. Всегда литература является результатом взаимодействия данного народа с каким-либо другим народом на каком-либо уровне. Допустим, когда говорят об истоках осетинской литературы, всегда подчеркивают, что у осетинской литературы два источника. Во-первых, традиция устного народного творчества, эпос, фольклор. И, во-вторых, внешний, то есть, собственно, русский литературный образец. Русский литературный образец. Вот была Осетия со своим устным народным творчеством и с представлением о красоте, которая выражена в устном народном творчестве. И была рядом Россия, которая к тому времени уже создала богатейшую литературу. Передовые интеллигентные осетины, обладающие литературным дарованием, имели прекрасные познания в области осетинского фольклора и культуры и имели возможность научиться у русских братьев литературному творчеству. Таким образом, в литературе соединяются две культурные сферы, две культурные традиции, два национальных духа, две ментальности национальные, русская и осетинская. От этого нам никуда не деться. Осетины, не имея русского классического литературного образца, не создали бы литературы в XIX веке и в конце XIX или когда угодно. Этой литературы не было. И вот обратите внимание, в той части осетинской литературы, которая создана на русском языке, взаимодействие двух этих культурных сфер выражено наиболее ярко и полно. Вот сфера Осетии, сфера России накладываются друг на друга и образуется одно подмножество общее у этих множеств. Осетины, пользуясь
своим культурным кодом, своей культурной традицией, основываясь на своих культурных корнях, перенимают у русских их язык и их жанровый образец. И получается осетинская русскоязычная литература. Но даже когда осетинские писатели не берут русский язык, отказываются им пользоваться, все равно они пользуются русской кириллицей. Это тоже заимствование. Это тоже заимствование. И потом случай осетинской литературы, которая теснейшим образом связана с русским культурным кодом и культурной традицией, не так уж оригинально. Вот если мы посмотрим, как развивалась литература вообще в Европе, мы увидим, что это закономерность. Я еще раз хочу повторить, нет ни одной литературы, которую бы создал сугубо этот народ, пользуясь только своими силами, своими талантами. Такого не бывает, к сожалению. Но одно исключение, пожалуй, можно вспомнить. Допустим, если мы рассмотрим историю европейской литературы, что мы увидим? Сначала была античная литература, да, древнегреческая. Вот об этой древнегреческой литературе мы не можем эмпирически утверждать, что она тоже зародилась из взаимодействия двух культурных сфер. Почему мы говорим две культурные сферы? Все законы этого мира общие для всех феноменов. Как человек не может родиться сам по себе, как ему нужны и мама, и папа, так и литературе нужны почва и семя. О греческой литературе трудно утверждать, из каких она двух источников зародилась. Еще раз отвлекусь. Два источника. Ведь если мы говорим, точка возникает только как момент пересечения неких двух, как минимум, функций. Вот математически, насколько я знаю, да, точка вообще определяется. Определение точки это пересечение двух, да, прямых или линий каких-либо. Только так может точка определяться, иначе она как бы отсутствует. Вот так же, наверное, и литература. Как минимум два источника. Хорошо. О греческой не можем сказать. Но следующим этапом, серьезным в развитии европейской литературной традиции была эпоха классицизма европейского. Классицизмом этот европейский литературный тренд назывался потому, что европейские писатели 15, 16, 17, 18 веков в качестве образца взяли античных героев, античные традиции и принципы античной литературы. Вот классицизм европейский тоже возникает из двух факторов. Из традиций культурных европейских народов, которые берут на вооружение опыт античных литератур, греческой и римской. После классицизма европейского важнейшим литературным событием в истории Европы стало возникновение русской литературы. Что же русская литература? Из чего она возникла? Она возникла так же, как возникла в свое время, как возник европейский классицизм. Как классицизм европейский обратил взоры в античность, точно так же русская литература вооружилась у европейских классиков и классицистов. До Пушкина русская литература занималась чистым подражательством на самом деле. Подражала она европейским авторам и античным тоже. Причем с учетом того, что многие писали на европейских языках,
ситуация более наглядной становится. Уже на базе завоеваний русской литературы возникают литературы малых народов окраин Российской империи. Вот это большая четвертая волна развития европейских литератур. Таким образом, осетинская литература относится к четвертому поколению европейских литератур. С долей условности можно именно вот так формулировать.